А вы знали, что жуки-скоробеи ориентируются по Млечному Пути? Жуки-скоробей или навозные жуки имеют уникальную способность ориентироваться по звездам, в том числе по Млечному Пути. Эти жуки используют свет от звезд для навигации ночью, что помогает им перемещать навозные шары по прямой линии к своим норкам. Исследования показали, что даже в отсутствие Луны и при слабом звездном свете жуки-скоробей способны найти путь домой. Эта удивительная навигационная способность делает их одними из немногих насекомых, которые ориентируются по звездам. В каждом видео мы будем открывать для вас что-то новое и интересное.